Ори, блядь! Сука, заебала. Рука, блядь, затекла, сука. Кстати, пока не забыл, если будете острием ножа вот так вот дрочить огниво, вам когда-нибудь пизды дадут, если это кто-то увидит из нормальных профессионалов. Мне можно, у меня клинок хороший, ему хуй что делается. Но все равно чаще всего так не делайте. Да ты зашибала меня уже. Блядь. Я просто не могу высекать другой стороной искру, потому что здесь нет нормальных острых граней. Чаще всего у нормального ножа для бушкрафта грани всегда острые.